я, я знаю, видите, самая большая проблема у нас есть 45 миллионов граждан. Так вот эти 45 миллионов граждан занимают систему самоуправления. И что сегодня говорить? Сайтами, данными, для и реформы. Э, все это происходит за территорией территориальных громад. Э, то есть это происходит вот это в районе, в области. А 45 миллионов граждан не включены в управление. Они даже не должны быть в И это сегодня самая большая проблема. Поэтому... Та конституция, которая сегодня действует, да, это статьи 140, там, 144, основные статьи, да, их менять ни в коем случае нельзя. Почему? Потому что они более содержательные, чем то, что сегодня предлагается. И э, та, та же самая проблема со, со статьей 133, где предлагается территориальную громаду заменить словом «громада» как громада, как админ единицы. То есть это понятно, что это люди, а сегодня громада представляется в Конституции как админ единица Ну, такие изменения нам не нужны. Поэтому здесь более серьезный подход нужен именно к разделу 11, который касается местного самоуправления. Статьи, которые сегодня в действующей Конституции, ни в коем случае менять нельзя. Или более серьезно надо к этому. Спасибо.